Дмитрий Кусой, журналист, недавно, точнее несколько лет назад, написали статью «Аллай-Мох. Родина мировой мифологии». Вот расскажите про эту теорию, было бы интересно просто, насколько это соответствует действительности. Я это расскажу, но если я не знаю... Буквально вкратце, чтобы понять, Родина в том смысле, что отсюда все пошло, или мы... Сейчас я скажу. Центр. Дело в том, что это тема, которая вызывает бурю, так сказать, бурю и здесь, и не только здесь. Я с этой темой выступал в Тбилиси, в Алмате, Элисте, Москве и в Берлине. То есть в разных местах выступал, перед разной аудиторией. Здесь самое большее сомневающееся, так сказать, здесь. И то только потому, что как это может быть такое? Вот я это предложил, это пока гипотеза. Но если я сам покажу эти вещи, если после этих вещей я посмотрю, как вы на это будете, анализировал все эти вещи, вот, эпосы, мифологии многих, не то что многих, а некоторых народов, и что-то не хватало, чтобы убедить в том, что мы, наша земля, наша территория является некой такой священной территорией. Доказательств, ну так можно, говорить, рассуждать, говорить, опять скажет, вот пишут, Газиков, значит, теряет реальность, он там выдумывает об ингушах, там такое. Так можно подумать. Если не иметь, как бы сказать, скажу со своих позиций, но я при этом полагаюсь на то, что вы можете посмотреть и, как бы сказать, насколько я точно, вы можете сидеть, я просто покажу. Здесь вот такая система. Я думаю, будет видно. Карта Ингушетия. Мы ручкой обвели реки, чтобы просто контрастность была, чтобы было видно. Но повернули ее вот так. Мы смотрим отсюда, с севера на юг. Если на юг смотрим, вот Шуанкорт, вот Терек, вот Камбелеевка, вот Ассарика. Мы обвели чуть-чуть пожирнее, и выявляется следующее, что если так внимательно посмотреть, вот здесь вот так вот, то это похоже на человека. На человека. Здесь вам трудно это увидеть, но мы его вырезали. Вырезали по контуру реки. Можно потом посмотреть, вообще не вырезая, просто на карту посмотреть. Вы увидите. Я только ногу могу различить, и там понятно. Нет, ну контур человека, вот просто контур речь идет. Вы, когда ближе подойдете, увидите. Дело в том, что теперь смотрим, что на нем. На голове коническая корона. Две правых руки, две левых руки. В одной правой руке он держит молнию. Вот другой правый кулак, вот две правых. Одной левой рукой он держит на правом ухе раковину. Это описание Бога Вишну, индийского Бога Вишну. Описание. А мы предполагаем, что это он. Предполагаем. Но чтобы более быть точным, так сказать, необходимо учесть следующее. По описанию Махабхарати у него на груди расположена жена Лакшми. Именно на груди, в этом месте. Здесь мы ее не видим. Мы смотрим с космоса на это место. С космоса посмотрим на это место. Мы вырезали. Вот смотрите. Видите изображение женщины? Это мы вырезали. А вот не вырезанное, просто вид с космоса. Теперь вы можете, если... может быть, далеко, я не знаю, увидеть. Это вы контур по рекам обвели, не совсем? Контур реки и горные, вот всякие вот, так сказать. Ну, реки, понятно, горные, это может быть произвольно все-таки, да? Ну, вот смотрите, просто вы должны подойти, посмотреть, увидеть, есть ли там она или нет, вот такое. Дальше теперь смотрите, что интересно. Дальше следующее. Тоже карта, обыкновенная карта. Здесь... Вот если кто по реке Аси в Таргиме ездил, там есть Паглбиаригал называется. Да. Вот в районе там, где Паглбиаригал, если вы посмотрите, вы видите зайца. Подойдите ближе, вы увидите, вот под пальцем. Вот под пальцем. Именно в том месте, где
Хаглбяригал. Здесь, вот так, если вы посмотрите, видите женщина. Это богиня Тушоли. Ну вот. Контур. Это если включить воображение. Ну пусть какие-то моменты могут быть четкие, какие-то могут сомнительные, но неважно. Когда вы увидите количество этих схождений, вы увидите, что что-то может быть не так, а что-то так. Ну смотрите, вот здесь женщина. Это богиня Тушоли. В этом месте находится главное святилище, селение Кок. Ее обитель Хавар-Ерда, козел, рядом козел стоит. Вот вы видите слона изображение. Но это индийский бог Ганеша. Но до того, как он был слоном, там якобы был мальчик. Мать позвала бога Шани. У нас есть Шани. Мальчик должен быть в этом месте. С космоса, когда мы смотрим, мы видим вот. Это Шуанское ущелье. Не, это в районе Ангушта. Шуанхой здесь чуть выше, но это вот Ангушта. Вот смотрите. Можно соглашаться, можно нет, но фигуры, образы присутствуют. Причем они присутствуют в конечном итоге, когда вы ближе подойдете, потом я могу показать, всего этих образов на сегодня, идентифицированных, совпадающих с текстами скандинавской мифологии, индийской, более 700. На вот этой маленькой территории. Поэтому я и исходил из чего? Когда мы анализируем Индии, есть река Ганга, она священная река у них, но есть еще описание этой Ганги, эпическое описание. И в эпическом описании написано, что Ганга течет с хобота слона, с морды коровы, с головы Шивы и с большого пальца левой ноги. Эпическое. Если мы посмотрим на спутниковой карте исток Ганги, ничего подобного там нет. Но зато здесь есть и слон есть, и голова есть, и левая нога есть, и левый палец, большой палец левой ноги есть, и морда коровы есть. Только эта речка у нас называется Арчки, которая течет в Ангушт. А чтобы не было сомнений, что это не выдумка, вот посмотрите. Видите? Это раскопки в Яндере. Да. Это Яндери? В Яндере выкопанное. А? Шива? Да, это индийский, да. Да, можно. А Гадиева и Ситкин, там связь тогда присутствует? Вот смотрите. Это раскопки, это уже, я не знаю, какой это век, что-то анализировали, но предметы есть. А где хранится? В музее в Назране. Да? Примерно хотя бы определили время? Пока нет. А точно какие? Это должны археологи сделать, я не знаю. Я просто к тому, что, чтобы не удивлялись, что что-то общее может быть. Вот у нас здесь был историк Ахриев Алихан, он, я помню, показывал тоже карту, физическую карту Кавказа, и она там напоминает орла. И вот где как раз этот голова орла, это город Магас. Он говорит, но опять же, это все зависит, наверное, от угла зрения, потому что мы когда смотрим на облака, мы можем увидеть тоже много разных схождений, или где-то арабскую вязь можем в чем-то увидеть. Может быть, это все-таки... Правильно, но дело в том, что мы сейчас, когда говорим вот об этой гипотезе, речь идет о том, что данные образы, они, значит, согласуются с названием данной местности. Вот если Паглбяри, значит, Паглбяри Гал и рядом Пагл. То есть они еще так согласуются. Не просто там вот мы зайца нашли. А с другой стороны, они согласуются с текстами. В Махабхарате, в других мифологиях. Именно по сюжету. Вот положено там, скажем, правой руке иметь там что-то. Вот у него как раз правой руки. Я здесь потом еще покажу, ближе подойдете. Ну тогда же спутников не было. Каким образом все было определено? Вот этот вопрос, правильно, этот вопрос задавали мне и ученые крупные. А я говорю, я на этот вопрос не могу ответить. Почему? Потому что каким образом в пустыне Наска есть там тоже какие-то вещи, как их, я не знаю. Значит, и тут то, что-то присутствует. Но объяснить я не могу это. Ну, это повсеместно Атлантида и встречается Атланты. только у нас. Да. Вот, но, а с другой стороны, моя задача показать, что на нашей территории
эти образы присутствуют. В древних пирамидах, по-моему, майя, да, есть изображение космического корабля и человека в этом корабле, летящего. Это еще доисторическое. Это египетский можно. Но, чтобы быть легче, я скажу, что это гипотеза. Это вопрос, который нужно еще изучать, дискутировать. Вот. Я даже предлагал, что нужны более современные, может быть, технологии, инструменты. То есть все это можно перепроверять, проанализировать и так далее. Но факт есть факт, что образы присутствуют. Они присутствуют очень много, их там очень много. Поэтому я и предложил такую гипотезу. Это у нас центральный музей, да? Я просто, к примеру, сказать, что, чтобы не удивлялись, что есть взаимосвязи между Индией и Ингушетией. Но, правда, я не могу сказать, были ли наши люди там, или индийские люди были здесь, я не знаю. Но факт, что вот у нас в земле. Когда-то, я помню, когда я учился на Дальнем Востоке, и когда я говорил, кто я по национальности, у некоторых ребят тоже возникали такие аналогии: индус, ингуш. То есть, возможно, может быть, здесь и фанатический какой-то сходство можно обнаружить. Я когда в Берлине зашел Шива Темпель туда, а там как раз проводили это служение, и там были прихожане. Прихожане были, женщины там это. Я показал вот мальчика. Когда я показал мальчика, они сразу сказали Ганеша. И мне говорят, а вы откуда? Ну, по-немецки мы говорим. Я говорю, ингуш. Они говорят, индус? Я говорю, нет, не индус, говорю, ингуш. Так что это похожесть какая-то есть, но это так себе. Это так, это пока теория. Но эта теория, я почему с ней выступаю, говорю, чересчур много образов, чересчур много. И причем они сходятся. Я просто сейчас не имею времени, они сходятся по многим нашим ингушским вещам, много сходятся. Причем вот этот палец, где там, вот мы сейчас говорим, палец ноги, там, где вот хобот слона, вот там же палец находится. Пальцы на санскрите называются ангушта, а у нас местность ангушта. Поэтому здесь можно много говорить, может это просто сходство, а может не знаю как.